Президент Беларуси Александр Лукашенко выразил глубокую обеспокоенность по поводу кризиса в Казахстане, который вызван массовыми забастовками против правительства страны. Лукашенко заявил, что протестующие должны успокоиться и извиниться перед президентом Казахстана. После этого, по мнению Лукашенко, можно начать переговоры. Конечно, данное обращение президента Беларуси останется незамеченным среди казахов, ведь в стране ограничили доступ к интернету. Интернет и телекоммуникационные услуги были отключены по всей стране, чтобы мирные демонстранты не могли общаться друг с другом. Также власти Казахстана обвинили в том, что они подбрасывают смутьянов на демонстрации, чтобы дискриминировать мирные протесты и оправдать действия правительства, так как стрельба по толпе силами безопасности и приглашение войскам ОДКБ войти в страну. Я просто хочу передать слова от белорусов к этим демонстрантам. Некоторые называют их бандитами, там несколько человек. Я бы просто сказал, пошумели, покричали, хватит. Вы должны прийти к соглашению, прежде чем вы зайдете слишком далеко, сказал Лукашенко. Но вы можете договориться с президентом Токаевым. Это нормальный человек, дипломат, с которым можно вести переговоры. Он очень интеллигентный и образованный человек, говорит Лукашенко. Именно поэтому народу надо идти, вставать на колени, извиняться перед военными, чтобы сгладить этот разлад, приглашая всех желающих договариваться и строить свое государство, сказал он. Лукашенко также заявлял, что волнения, вспыхнувшие в Казахстане, были вылазкой экстремистов, направленной на дестабилизацию ситуации в этой стране. Белорусский народ был обеспокоен драматическими событиями в братском Казахстане. Организованное нападение бандформирований на нашу страну, повлекшее за собой многочисленные разрушения, еще раз показало всем, какую страшную угрозу представляет для мира международный терроризм, говорится в заявлении. По словам Лукашенко, диверсионная цель экстремистов ясна – дестабилизировать многонациональный Казахстан, посеять хаос и развязать в стране братоубийственную войну, чтобы совершить антиконституционный переворот и изменить политический курс. Беларусь уже сталкивалась с подобным вызовом и поэтому осознает всю серьезность сложившейся ситуации и колоссальную ответственность за судьбу страны, которая лежит на плечах ее руководства, сказал Лукашенко. Кроме того, Лукашенко уверен, что происходящие события в Казахстане продолжают общую тенденцию давления на Россию. Ситуация в Казахстане – это попытка нападения на постсоветские государства вдоль российской границы. Они должны утопить Россию, заявил белорусский лидер. В этой связи белорусский президент указал, что в следующем 2022 году он вступит на более жесткий путь укрепления суверенитета и связей с братскими странами.